такая остановка для многих людей, она подобна, такой маленькой смерти. Но то, что мы все выйдем из этого карантина абсолютно другими людьми, в этом я убеждена абсолютно. Когда я старалась отказаться от тех планов, от тех грандиозных планов, которые я строила в 20 лет и которые просто разрушились в одну секунду, что нужно сделать для того, чтобы сохранять спокойствие, даже несмотря на тот хаос, который творится вокруг. Ты привык планировать, а в этой ситуации ты не можешь планировать. Какой Женей Воскобойниковой я хочу выйти из этого месяца? Поменяла свое отношение к отношению людей ко мне. То себе я могла бы сказать, наверное, одну фразу, что смерть рядом. С вами Янина Урусова и проект «Две луны в моих мокасинах». Мои гости – успешные люди, которые когда-то в своей жизни пережили тяжелые кризисные ситуации и могут поделиться с нами опытом. Это люди, живущие с инвалидностью. И я должна сказать, что уже 10 лет я занимаюсь вопросами disability, business inclusion, все, что связано с вопросами disability, и в какой-то момент я поняла, насколько мне знакомство с моими героями и с моими партнерами по работе помогает в моей собственной жизни. Я думаю, что это история для отдельного рассказа, но, Женя, мы с вами знакомы уже 10 лет. И я очень хорошо помню, что был какой-то момент, мы с вами говорили, или я посмотрела ваше интервью про то, как вы утром встаете, вы описывали свой день рабочий, и как-то однажды утром мне было вот влом вставать, вот так тяжело, я думаю, боже мой, какая я несчастная. А потом я просто вспомнила вас. А потом я стала вспоминать Лену Волохову, Романа Аранина и далее по списку просто всех. И с этого момента, знаете, не то, чтобы я стала ныть меньше или страдать меньше, этого тоже стало меньше. Я такой же слабый человек, как все мы, да, но эта слабость, она больше не разрастается до какого-то размера огромной тучи, которая меня просто убивает. Вот, дорогие друзья, и сегодня люди с инвалидностью имеют удивительное свойство и возможность поддержать нас, столкнувшихся с такой большой кризисной ситуацией в связи с вирусом, своим опытом. И наш гость сегодня – это Евгения Воскобойникова, и вот ее прекрасная книга «На моем месте». К сожалению, не так прекрасно выгляжу, как на обложке книги. Я в таком homework style, но, тем не менее, от души хотела бы поговорить и ответить на все ваши вопросы. До автомобильной аварии в феврале 2006 года Евгения была профессиональной моделью «Мисс Совершенство» города Воронежа, а после аварии она стала общественным деятелем. Теперь она мама маленькой Маши, была телеведущей телеканала «Дождь», и сейчас она является менеджером по стратегическим партнерствам Google. И я очень рада, что с 2010 года Женя была лицом проекта «Без границ кутюр» и участвовала во многих наших подиумных проектах. Видите ли вы параллели между остановкой в своей жизни, которая произошла после аварии, да, и тем, что сегодня происходит с нами, с окружающими нас людьми, друзьями, знакомыми, коллегами, с целыми странами, а это именно как будто мы на полном ходу нажали на тормоз и остановились. Мне кажется, что здесь есть очень много общего. На самом деле, общего очень много, но при этом я понимаю, что вот эта остановка, она зависит не только от внешних факторов, но и от нас самих. В принципе, мы можем делать такие остановки регулярно, и они очень хорошо сказываются на том, что мы делаем после этого, после такого долгого обдумывания. Я не скажу, что моя остановка тогда, 13 лет назад, и сейчас с тем, что случился ковид по всему миру, они похожи. Мне кажется, что сейчас, во-первых, я удаленно работаю, и
так как развита связь, развит интернет и есть возможности видеовстреч, я не чувствую какого-то дефицита общения с людьми, близкими мне, которые находятся далеко, или коллегами. Тогда, 13 лет назад, такого счастья в виде хорошего доступного интернета не было, и даже подумать было невозможно, что я смогу созвониться с кем-то из другой страны и пообщаться вот так, в таком хорошем качестве, и просто там поделиться своими впечатлениями. Но при этом я понимаю, что такая остановка необходима каждому человеку. Сейчас я знаю, что я гораздо больше ценю свое время, гораздо больше ценю то, что я могу находиться дома и рядом, в том числе со своим ребенком, и отдавать ей гораздо больше своей энергии, своего тепла, несмотря на то, что она там в какой-то момент, может быть, мешает мне работать, я там ее отталкиваю и не занимаюсь ее какими-то делами, но все равно я знаю, что эта коммуникация, это такая близкая связь, которую невозможно было наладить, когда я находилась на работе целый день. Сейчас Мгм. эта коммуникация есть, и я вижу отдачу от нее, что мы как-то гораздо больше сблизились. А, При этом есть понимание, что многим людям вот такая остановка, для многих людей она подобна, ну, такой маленькой смерти. Им Мгм. кажется, что все в их жизни рухнуло, у них не было налаженного быта, который сейчас в спешке необходимо налаживать, и это накладывает, наверное, еще больше стресса и вгоняет в еще большую депрессию. Я, наверное, очень сочувствую людям, которые сейчас в удалении остались в одиночестве, потому что я понимаю, что мне было бы очень тяжело пережить такое, находясь один на один с собой и не имея возможности кому-то поныть, с кем-то поделиться своими переживаниями, потому что этого очень не хватает. Мы даже с коллегами, когда общаемся, у нас всегда в начале каждой видеовстречи такой small talk по поводу того, кто как чувствует, кто на каком уровне, может быть, даже депрессии сейчас находится, потому что понятно, что все себя чувствуют не очень хорошо эмоционально, в том числе потому, что ты не знаешь, ты привык планировать, а в этой ситуации ты не можешь планировать. И это тебя очень сильно дестабилизирует, что ты не знаешь, а что тебя ждет через неделю, через месяц, и никто уже не загадывает, там, что будет через полгода, сможем ли мы так спокойно передвигаться по миру, летать в любимые места, ходить в любимые рестораны и наслаждаться жизнью в том понимании, в котором это было там 2-3 месяца назад. Если, например, вернуться к той ситуации, когда вы оказались на больничной койке после аварии, ведь это была очень похожая, как мне кажется, ситуация. Кроме того, у вас еще все тело было исчезнувшее. Знаете, говорят, что когда закрывается одна дверь, открывается другая. Но вот этот вот момент между закрытием одной двери и открытием другой — это огромная работа и умение, или надо научиться перестать строить планы и жить медленно, да, и отпустить то, что было, и принять что-то в себе новое. Вот, если мы сможем об этом поговорить. Вот очень хороший эпитет, Ян, привели по поводу открывающихся и закрывающихся дверей. Вот я сейчас понимаю, что далеко не все из нас готовы открыть дверь. Понятно, что какие-то двери закрываются перед нами, но мы далеко не всегда готовы подойти к следующей двери и даже попытаться ее открыть. Мы готовы оставаться в том самом коридоре, потому что это нам комфортно. Это те условия, к которым мы привыкли, и это те рамки, которые мы сами себе поставили. Расширить эти рамки, выйти из зоны комфорта и открыть какую-то другую дверь, за которой ты не знаешь, что тебя ожидает, плохо там будет или хорошо, это очень сложно. Вот сделать вот этот самый первый шаг. Я, наверное, ну, если сравнивать то время, когда я находилась в больнице после аварии,
когда я принимала себя в другом теле после перелома позвоночника, когда я старалась отказаться от тех планов, от тех грандиозных планов, которые я строила в 20 лет и которые просто разрушились в одну секунду. Я понимаю, что сейчас, как человек, я, внутренне очень много приобрела за те 13 лет, которые прожила в инвалидном кресле. И чтобы поделиться своими какими-то лайфхаками, связанными с этим, наверное, нужно, во-первых, принимать себя таким, какой ты есть, и любые обстоятельства, которые происходят, нужно воспринимать как некий шанс, как некую попытку что-то поменять в своей жизни. Вот если смотреть на это не как с точки зрения «О, боже мой, какой кошмар происходит и что творится в этом мире», а воспринимать это как что-то новое. Что-то новое, какой-то челлендж, который предстоит пройти. Тебе нужно для этого немножко остановиться и подумать, а в правильном ли пути, на правильном ли пути ты стоишь и в правильном ли направлении ты двигаешься. И что нужно сделать для того, чтобы сохранять спокойствие, даже несмотря на тот хаос, который творится вокруг. И мне кажется, эти силы невозможно черпать где-то снаружи. Их невозможно найти в каких-то изречениях, их невозможно найти где-то в соцсетях, по телевизору, смотря фильмы или общаясь с друзьями. Их возможно найти только внутри себя. А внутри себя услышать себя ты можешь только когда ты в одиночестве, наедине с собой, желательно в тишине, просто останавливаешься и думаешь о самом таком сокровенном, может быть, о каких-то желаниях, о которых ты не думал раньше или отгонял их от себя, и тебе казалось, что это нереально, просто остановиться и подумать. Я даже сейчас на карантине, я понимаю, что у меня там, у меня семья, я живу с родителями, с дочкой, у меня постоянная работа, постоянные звонки по видеосвязи, и это все равно такой а, постоянная рутина, к которой ты привыкаешь. Но для того, чтобы чуть шире взглянуть на мир, я иногда ухожу из квартиры, несмотря на то, что карантин, я сажусь на электрическую коляску и езжу где-то в районе, просто могу там вставить наушники с какой-то музыкой или просто смотреть на проходящих мимо людей в масках, на распускающиеся почки деревьев, на проезжающие мимо машины. И вот это дает мне какой-то другой заряд и возможность перезагрузиться и понять вообще, а зачем это нужно? Зачем вся эта рутина? Зачем я все это делаю? К какой конечной точке я иду хотя бы там на протяжении вот этого месяца? Какой Женей Воскобойниковой я хочу выйти из этого месяца? И вот такие отступления от того бега постоянного, они мне помогают как-то выдохнуть и настроиться на совсем другой ритм. Мгм. Но то, что мы все выйдем из этого карантина абсолютно другими людьми, в этом я убеждена абсолютно. До аварии вы были сконцентрированы на себе, на каких-то очень представлениях о том, как представлениях о себе внутри глянцевой картинки, которая не всегда наша картинка, да, она нам спускается средствами массовой информации, и нам кажется, что только в этом формате денег, поездок за границу, машин, квартир, там, я не знаю, вот этого всего, всей вот этой красоты, мы только так можем жить. Я не знаю, не могу точно сказать, связано ли это с травмой или связано это с какими-то другими событиями в моей жизни, вообще с возрастом, в конце концов. То есть мы, проживая нашу жизнь, мы как-то меняем свое понимание, отношение к себе внутри общества, отношение вообще к людям. И я, наверное, в какой-то момент, я не скажу, что это
произошло очень быстро. Я, наверное, поменяла свое отношение к отношению людей ко мне. В том числе, вот вы говорите про глянец, да, он, конечно же, влияет на нашу жизнь, он, конечно же, задает некие тренды, конечно же, я понимаю, что успешная девушка должна ездить на красивой машине, жить в хорошем районе, желательно столице, и обязательно обзавестись сумкой Шанель, платком Эрме и чем-то еще подобным. Но то, что это не делает нас намного счастливее, это ты понимаешь только с возрастом. Это ты понимаешь, наверное, с тем пережитым опытом, который, опять же, с возрастом приходит. Мгм. И когда у тебя появляется машина, недвижимость, сумка Шанель, ты понимаешь, а оказывается, не в этом счастье, оно где-то в другом месте. И в тот момент ты начинаешь искать, а где оно? А оно внутри тебя, и ты понимаешь, что тебе гораздо комфортнее, уютнее и счастливее в каком-нибудь старом худи дома с чашечкой горячего чая в любимой кружке с отколотой ручкой, и когда все твои близкие здоровы и находятся рядом с тобой, и ты можешь с ними пообщаться, и когда ты понимаешь, что внутри тебя такое спокойствие и умиротворение. Но чтобы прийти к этому, к пониманию вот этого, нужно преодолеть те стадии и попробовать много чего в жизни, чтобы понять, что все, что приносит тебе удовольствие, оно вот здесь рядом, оно совсем там на расстоянии вытянутой руки. Когда я читала про ваш опыт на дожде, как много вы работали, как много не было поблажек никаких себе, ведь так хочется дать себе поблажку. Вот сейчас вы очень много работаете в "Гугле". Как оно у вас, на какую степень или куда происходит расширение? Где новые, горизонты? На самом деле, да, про много работать. Я даже периодически общаюсь со своим психологом на эту тему, и откуда растут ноги у этого много работать. Я даже обсуждала со своими друзьями, у кого тоже есть инвалидность, и у них абсолютно та же проблема. А это действительно проблема, когда ты, порой загоняешь себя в работу. Я, несмотря на то, что у меня полноценная рабочая неделя в Google, я еще беру какие-то параллельные проекты, я ни от чего не отказываюсь, и иногда я понимаю, что я просто работаю на износ. И я пришла к выводу, что это очень характерно для людей с инвалидностью, в том числе потому, что это такое замещение. Когда тебе кажется, что общество тебя воспринимает как иждивенца, как человека, может быть, недостаточно хорошо квалифицированного, недостаточно хорошо умеющего работать, постоять за себя, может быть, в каких-то моментах ссылающегося на состояние своего здоровья и говорящего о том, что нет, я не могу этим заняться или не могу это сделать, потому что вот, я инвалид. И вот это сидит так глубоко внутри, и даже у меня, даже у человека, который, как мне кажется, вполне уверен в себе и прорабатывает все эти вопросы, даже у меня это глубоко сидит внутри, то желание доказать, что я такая же, как и все, что моя инвалидность не влияет на мою трудоспособность, что я могу и буду и делаю больше, чем может любой здоровый человек сделать. И, наверное, это вошло уже в какую-то привычку, и когда я работаю мало или когда я в отпуске, первые 2 дня у меня жуткая тревога, что я что-то не успела, что я про что-то забыла, что я что-то не сделала и не ухватила, и теперь все просто развалится и пойдет крахом. Но это нормальная ситуация для любого человека, кто так активен в постоянной жизни. И даже не помню, у кого, или у доктора Курпатова, или у Лобковского, я читала очень про хорошее упражнение. Он говорит о том, что очень многие, в том числе и
топовые бизнесмены приходят к нему именно с таким запросом: а как мне научиться отдыхать? Я не могу отдыхать, я просто не могу переключиться. А он говорит: начните с того, что приходите домой с работы, ложитесь на пол и смотрите в потолок. И делайте это в течение 15 минут. И люди так реагируют: ну, а что в этом сложно? Ну да, ну я полежу на полу в течение 15 15 минут. минут. 15 Но минут. когда ты должен пролежать 15 минут и не думать про трещины на потолке, не размышлять, когда ты вызовешь мастера, который заделает тебе эти трещины, а вот нужно бы вытереть пыль на люстре, а вот эти шторы, пора бы их уже поменять. Когда ты лежишь 15 минут и не думаешь ни о чем, это самая большая работа для того, чтобы продвинуться в твоем отдыхе. И это на самом деле работа, которая потом дает свои результаты. У нас в проекте «Две луны в твоих мокасинах» есть такое задание для наших зрителей. И задание следующее. Давайте вы представите себе, вот перед вами сидит прекрасная Евгения. Она всю жизнь свою работала, и, по идее, не нужно придумывать, какую работу вы ей можете придумать, но задание такое. Представьте себе, в какой компании, кроме Гугла, на какой должности, кроме той, на которой она находится, Евгения могла бы работать и чем она могла бы заниматься. Это первое задание. Вы пишете его вниз в комментариях и имеете возможность получить час личного разговора, личного коучинга с Евгенией. Это очень дорогого стоит. И второе задание, которое мы хотели бы вам дать, это следующее. Представьте себе круг ваших друзей, знакомых, семьи, людей, которых вы действительно знаете лично или каким-то образом представляете, можете визуализировать. И представьте себе, есть ли там люди с инвалидностью или нет. Наверняка там кто-то будет, имеющий инвалидность. А теперь спросите себя, этот человек работает? Есть ли у этого человека работа? Или этот человек не работает? Если человек работает, пожалуйста, подумайте, это та работа, которая подходит ему по его квалификации, по его знаниям, умениям и опыту? Если нет, придумайте и напишите у нас в комментариях, что вы себе представляете для этого человека. И как приз мы выберем самые интересные истории с Женей. Вы получите от нее вот такую книгу с ее подписью. Как она у меня такая прекрасная книга есть от Жени тоже. Женя, это еще московский экземпляр нашелся. Как приятно, Ян. На самом деле очень классные задания, которые, наверное, позволят многим из нас, и мне в том числе, задуматься, а как вообще обстоят дела с трудоустройством людей с инвалидностью. И, может быть, вы сможете помочь кому-то из своих близких или далеких знакомых. Я могу на свой счет уже как минимум 2 человек записать, кого я лично, людей с инвалидностью, трудоустроила. Это мой приятель Лёша Сычев, которого совсем недавно я помогла устроить к моим же приятелям в компанию Kinesis, и он сейчас с удовольствием там трудится. И моя очень хорошая подруга Лиз Новикова, которая вот уже 10-й год с моей легкой руки работает в реабилитационном центре «Три сестры» и сделала себе там карьеру. Да. Вы знаете, мне здесь очень важно сказать, что в производстве нашего проекта нам помогает компания Everland, и дизайн нам делает прекрасный Роман Акинин, который живет под Ижевском, и это молодой человек с прекрасным английским, с прекрасным дизайном. Я вчера поговорила с ним по скайпу, и, в общем, я не думала, что человек с таким телом может это делать. Это при том, что я, в общем, тоже, наверное, без предубеждений человек, но я все время ловлю себя на мысли, что все время границы исчезают из головы, и я все время ловлю себя на том, что, смотри-ка, ты все еще, так сказать, дайверсишь.
Вот. И что мне важно в этой истории еще это то, что модель восприятия человека с инвалидностью, она меняется. И если она раньше была медицинская, потом она стала социальной, то сейчас она переходит в модель клиента, партнера и сотрудника, когда мы все равноправно участвуем в рыночных процессах. Вот. И поэтому, собственно говоря, мне было важно этот проект, потому что он как раз показывает равноправие наше. И даже слово равноправие неправильно, потому что здесь нет мы, они. Здесь речь просто идет о том, что мы оказались сейчас в ситуации, когда нам нужна поддержка, и кто ее может дать лучше, чем какой-либо коуч, какой-либо ментор, Более который, того, я который не дополню, пережил этого всего. вот дополню ваши слова тем, что сейчас, а, ну, не хочу сказать людьми с инвалидностью, но социально незащищенными группами населения становятся те люди, которые не очень глубоко погружены в диджитал. Мгм. А в основном это люди старшего возраста, которые, возможно, не имеют тех гаджетов, которые необходимы для там, быстрой качественной связи, чтобы можно было отвечать на письма, оформлять доставку через смартфон или пользоваться другими услугами через приложение. Вот эти люди сейчас становятся той самой незащищенной группой населения. Но далеко не все из них люди с инвалидностью, потому что люди с инвалидностью сейчас в этой ситуации, наоборот, выигрывают, потому что они давно уже пользуются всеми теми услугами, которые необходимы, когда ты удаленно либо работаешь удаленно, либо вообще не выходишь из своей квартиры, как сейчас сложилось у многих в разных странах. Поэтому это такая новая реальность, которая сейчас существует, и с которой, я думаю, в этой парадигме мы будем жить теперь постоянно. Сейчас выигрывает не тот, кто больше здоров, и не тот, кто лучше видит и быстрее бегает. Сейчас выигрывает тот, кто вкладывается в свой интеллект, в том числе и эмоциональный интеллект. У вас какие есть гаджеты или приспособления, пусть то даже это будет машина, у вас руки работают, да, которыми вы начали сразу пользоваться и которые помогли вам стать независимой? Но пользоваться гаджетами я стала далеко не сразу, потому что, опять же, так как не было интернета, узнавалось все при помощи сарафанного радио и рассказов бывалых людей на колясках. Конечно же, первым гаджетом это стало инвалидное кресло, без которого не обойтись человеку, кто не может передвигаться на ногах. А сейчас, вот по прошествии более чем 10 лет, я поменяла, наверное, штук 5 инвалидных кресел Мгм. и, понимала, какая модификация мне нужна, и, совершенствовала их, с течением времени и, опять же, с течением, прогресса в производстве таких, средств, реабилитации. В прошлом году мы были с вами, кстати, тоже там виделись в Дюссельдорфе на Мгм. выставке Рехекер. Мне кажется, там вот основное сосредоточение таких средств реабилитации, где можно увидеть абсолютно все и понять, что из этого тебе необходимо, и вообще как бы расширить свой кругозор. Мне кажется, даже человеку и без инвалидности очень полезно посетить такую выставку. Что касается автомобиля, да, у меня автомобиль приспособлен под ручное управление, это делается в Москве. У меня стоит стационарное ручное управление, но есть у меня еще мобильное ручное управление, которое я беру с собой в путешествия, в поездки и ставлю на арендованную М. машину. Ну, Мгм. допустим, вот незадолго до карантина мы летали в Италию, я брала там автомобиль на прокат, и устанавливала ручное управление, и, собственно говоря, всю Тоскану проехали на машине. Из каких-то еще приспособлений и гаджетов не могу сказать, что я пользуюсь чем-то. Нет, я пользуюсь еще электрической коляской, которая стоит у меня в подъезде, и на ней я езжу гулять с ребенком, езжу в магазины, ну, потому что
в уличных условиях гораздо комфортнее передвигаться с пультом управления и на больших колесах, потому что не чувствуются никакие неровности поверхности. Но при этом я не могу ездить на этой коляске куда-либо еще, потому что большинство мест в Москве до сих пор, к сожалению, не приспособлены для того, чтобы заехать на коляске, и чтобы не прибегать к чьим-то услугам, чтобы меня там подняли по ступенькам или заехать куда-то в узкий проход туалета или поместиться в маленьком лифте, которых пока что очень много. Вспомните себя, какой вы были за неделю до аварии. И через какое-то время после аварии. И что бы вы сегодняшняя Женя с этого дивана сказала бы тем двум молодым женщинам, одной, которая до аварии, и другая после? Что бы вы им посоветовали? Как бы вы их поддержали? Если вспоминать меня до аварии, наверное, я была а, на пике своих желаний и мечтаний. У меня были очень грандиозные планы и касаемо работы в модельном бизнесе, и касаемо личной жизни. И я училась на 5 курсе института и уже готовилась к написанию диплома. Ну, то есть это был, м, наверное, это было очень много открытых дверей, которые были передо мной и которые я просто должна была выбрать, в какую из них пойти. Но при этом, может быть, даже когда ты пресыщен вот таким этими открытыми дверьми, в твоей жизни и происходит что-то такое глобальное, что меняет все на 180 градусов. М. Я думаю, что это происходит в большинстве случаев, просто, может быть, не так кардинально, как это произошло у меня, но вспомните свои истории, наверняка, когда тебе кажется, что ну вот сейчас прям топчик, сейчас прям ты на пике, сейчас у тебя все супер хорошо, обязательно что-нибудь откуда-нибудь прилетает, откуда ты ожидаешь меньше всего. И той себе я могла бы сказать, наверное, одну фразу, что смерть рядом. Как бы ты не был успешен, а, какие бы планы ты ни строил, просто иногда напоминай себе о том, что смерть всегда рядом. Твоя, твоих близких, еще кого-то, но она рядом. М. И с осознанием этого, наверное, становится как-то совсем по-другому смотреть вперед. И совсем по-другому чувствовать то, что ты делаешь, и отвечать за свои поступки в том числе. Той Жене, которая была после аварии и лежала на аппарате ИВЛ в реанимации, я могла бы посоветовать поменьше обращать внимание на какие-то внешние факторы, в том числе на мнение окружающих, на ам, не концентрироваться на том, что происходит здесь и сейчас, а может быть, чуть больше погружаться в себя и чувствовать, чего ты хочешь в М. данный момент. Ну и радоваться каким-то мелочам, к чему я, собственно говоря, и пришла через какое-то время, что ты начинаешь, ну, я думаю, все мы сейчас к этому приходим. Мы радуемся солнечным лучам, мы радуемся, что мы можем выйти на улицу на полчасика. Хотя раньше мы этого не замечали абсолютно. Мы бежали в метро, мы бежали в транспорт, в свою машину, быстрее ехали на работу, ругая пробки, и не замечали вообще ничего, что происходит вокруг. И в один момент это стало неважно для нас. Мы не помним, что такое пробки, мы не знаем, что такое общение, и мы не знаем, что такое поцелуй с друзьями при встрече. Мы забыли об этом. Это, наверное, главные пожелания от меня, через 13 лет после.
А что бы вы сказали сегодняшним людям, которые оказались в ситуации, когда они вынуждены разбираться с собой, со своим бизнесом, со страхами за жизнь своих родных, и главное, с непониманием того, что с ними произойдет, да, которые сейчас очень нестабильны эмоционально, что бы вы им сказали сейчас? Я понимаю, что ситуация очень сложная, и в любом случае со своей колокольни всегда взгляд совершенно другой. Я знаю, что даже когда я там, своим друзьям, которые находятся в сложной ситуации, пыталась задвинуть свою теорию, ты посмотри на меня и подумай, и тебе станет легче, не всегда это работает, потому что твои проблемы всегда гораздо больше, чем проблемы того, кто рядом с тобой. Я могу, наверное, посоветовать только стараться мыслить позитивно. Я понимаю, что мыслить позитивно в этой ситуации очень сложно. Но когда у тебя стоит выбор, ты можешь обрушить на себя негатив и придумать самое ужасное видение того, что произойдет. И ты можешь сфокусироваться на том хорошем, что может произойти, даже независимо от тебя и от того, что ты будешь делать. Ты же не мог предположить, что произойдет тот карантин, который случился с нами сейчас. Также ты не можешь предположить, что может произойти и как может быть спасен твой бизнес, как может восстановиться твое здоровье, как могут прийти какие-то финансы, которых кажется, что, ну, вот вообще сейчас не хватает и их нету. Просто нужно настраиваться на позитив и во Вселенную посылать эти позитивные мысли. Как бы это глупо и наивно не звучало, но, по крайней мере, в моей жизни это всегда работает. Начала заниматься собой, да? Заниматься собой, смотреть внутрь, и родился из меня вот этот вот прекрасный проект «Две луны в твоих мокасинах», и он сейчас ровно про то, что, как я вот сейчас понимаю, Женя, прочитав вашу книгу, я снова во второй раз, я понимаю, что он про то, что чем я занималась всегда, это ровно про тот источник силы, который внутри нас всех, и нет границы. Я, во-первых, хочу поблагодарить за этот проект, потому что, мне кажется, подобные разговоры очень помогают тем людям, которые действительно сейчас на таком распутье находятся и не понимают, как найти себя, как выбрать ту дорогу, по которой идти дальше. А, Хочется, наверное, пожелать этим людям найти правильный путь, и даже если 5 или 10 путей до этого будут неправильными, то ни в коем случае не нужно отчаиваться, и ваш путь всегда вас найдет сам. Дорогие друзья, это была Янина Урусова и проект «Две луны в твоих мокасинах». Мы сейчас все ходим в мокасинах наших друзей с инвалидностью и понимаем теперь, как они живут, понимаем, что нет границ между нами и ими, между жизнью до и после, и что мы все можем поддержать друг друга. Будьте здоровы, смотрите нас по средам, смотрите в себя и спокойно смотрите в будущее.